Сегодняшний выпуск мы начинаем нетипично. Мы взяли очередное ведрышко. И на этот раз это действительно ведрышко. Потому что это маленькая и незаметная Kia Picanto. Мы взяли ее не с проблемами по мотору или коробке, она ударена в морду. И сегодня мы с вами займемся тем, что дособерем на нее часть запчастей, потому что мы уже ее отвезли в малярку. И сейчас вы посмотрите, как это было. Итак, наша первая остановка — это Дорожная улица на юге Москвы. А зачем мы сюда приехали? А сюда мы приехали за насосом Гура на Пиканто. А купили мы его из-за вот этой трубки с фланцем. Из-за вот этой вот, потому что в ходе ДТП она пострадала. И нам пришлось купить целый бэушный насос Гур. Как бы на его состояние внутреннее нам без разницы. Потому что нам с этого насоса нужна только вот эта трубка. Ну, как я и говорил, что удар был не сильный, но очень неприятный, потому что пострадали вот такая трубка пострадала. Сейчас мы едем в следующее место, за МКАД, за радиатором и вентилятором в сборе. А потом из одной довольно крупной компании мы будем забирать бампер, усилитель бампера и глушитель впуска. Тем временем мы приехали в Солнцево, забрали вентилятор с радиатором. В Москве сегодня какой-то ПВГ, плюс 2 градуса, дождь, снег. Это на секундочку 27 апреля, уже практически май. А мы подъезжаем к Евроавто. Вот там где-то оно. Итак, мы добрались до Евроавто. Идем получать ништяки. Погода, конечно, мерзость сегодня. Так, мы забрали бампер. Мы забрали тот самый резонатор впуска. И усилитель бампера, вот он. Так, а Пиканто у нас собрана. Вот такая она красивая. Но выяснился тут один прикольный нюанс. Что когда мы включаем аварийку, вот здесь все работает хорошо, здесь не работает. И при этом работают дворники. И сейчас мы с этим будем сражаться. По всей видимости, там, где-то там в проводах есть коротыш, который мы будем искать и устранять. Итак, вот таким образом это у нас выглядит без фары. Вот эта фишка, которая одевается на фару, стало немножко понятнее, почему происходят именно такие эффекты. Потому что в один жгут сходятся провода от насоса омывающей жидкости и от фары. Соответственно, где-то тут перебиты провода, и при включении аварийки машина думает, что брызгают на стекло. И, соответственно, включает дворники. Сейчас будем искать, разбираться. Мы с вами переносимся в другой день. Я говорю, мы с вами переносимся в другой день. Какой другой день, блин? Мы уже, как говорил, кто там, Кличко, завтрашний день это то же самое, что вчерашний, только на один попозже. Так говорил Гуф. Нет. Я живу на 6-м этаже, это как 5-й, но на 1 повыше, или как-то так. Неважно. Пиканто собрано? Ни хрена, она разобрана, ты сидишь сзади. Собрано. И по электрике мы решили вопрос по фарам. Непонятно как, но мы все почистили. И все почему-то заработало. А сейчас мы занимаемся, вернее, Кирилл занимается химчисткой. Качественной химчисткой. И параллельно мы сняли ремни, потому что ремни, естественно, стрельнули справа и слева. Точнее, слева и справа, но это не важно.
Мы сняли блок управления подушками, потому что его нужно перепрошивать. Вот. Мы ждем подушку. Подушку нам будут заправлять и заклеивать. Запаивать. Да? Да. Она будет рабочая, на секундочку. Да, конечно, вся безопасность будет рабочая здесь. Соответственно, ремни будут поменены. А блок будет установлена. Да, подушка будет восстановлена, блок управления ремнями будет, собственно, тоже сделан. С него нужно снять краш. Может, мы его сами сделаем? Давай сейчас сделаем. У меня даже ключа такого нет. Кирюк сказал, поехали, сейчас будет прикольно. Ну, давай только это приберемся. Это что? Это нужное. Дай. Я сижу, короче, просто как в конкретном лонге, когда сидений нету, лобовое стекло далеко. А ты что, собрался разуваться? Да, тебе. Чтоб ты подавился. Закрой, что ты, блин? Дверь за собой. Ой, блин. Тебе хоть что-то видно? Блин, я не ожидал, что так будет хреново. Мне надо что-то подложить, я думаю, под... Ты сломал машину? Нет. Что, хочешь сказать, что она без сидения не заводится? Не, серьезно. А может она без этого блока не заводится? Да вряд ли, нет, ты чё? Ой, мне кажется, что хватит. Что-то какая-то Судя хрень. по звуку. Ну давай попробуем блок подцепить. Но вряд ли из-за него. Или она говорит, ребят, не надо. Ребят, блин, реально не надо. Не стоит оно того. Блин, как из спорткара вылезаешь. Да, а ты как хотел. Сука. Пора худеть. Ты сможешь его подцепить? Справишься? Да, я 100 раз это делал. В смысле? Ты что, перекуп? Нет, ни в коем случае не прикупишь, поэтому мне не получается это сделать. Блин, сука, только помыл, наследил. Может, еще один коврик предложить? Это же в корне изменит проблему. Конечно, я что, зря мыл, что ли, здесь? Во. Это замечательно. Блин. Да ладно. Прикинь? Да ладно. То есть ты хочешь сказать, что без блока управления подушками, даже стрелянного, не запускается машина? Вот это для меня прям открытие, если честно. А где эта штучка, которая накрутит? Вон там наверху. Накрути. Этот взгляд. А ты хоть что-нибудь видишь? Да, это фары включить. А, и во. Подсоби. Во, вообще офигенно. Куда тебе? Вниз. Полностью. Во, Отлично. охрененно. А ты документы с собой взял? Нет. Ты хочешь куда-то еще поехать, что ли, так? Конечно. Нельзя. По лихачам проедемся. А зачем? Вот так просто. Ну, поехали. И что я пригну? Скажу, что ты не был за рулем. Вот это прикольно. Саня, если ты там твоя машина, ты там поговори, что там как вообще. Обстановка. Включи свет в салоне. Ты дотянешься? Да, вот так лучше. А то просто... Блин, ну ладно. Я надеюсь, мы выживем. Господи, что ты делаешь? Хватит. Я поздно увидел тротуар. Нет, конечно, к достоинствам этого автомобиля я хочу отметить посадку на втором ряду. Ну, конкретный лонг. Я могу вытянуть ноги. Здесь даже есть некое подобие атаманки.
Вот. Ты можешь мне на шею сесть. 5 за это, конечно. Да, и если водитель будет себя вести, можно ему ноги прям на плечи закинуть. Как бы это ни звучало. Тормози, блядь. Тормози, блядь. Не все. Это просто угар. Блин. Я помню просто, что здесь шлагбаум скоро должен быть. Проходит. Вроде да. Не, на самом деле, вот в таком формате, сидя на заднем сидении, без переднего сидения, я бы мог бы тут сидеть и ехать, в принципе, даже на дальняк. Я тоже. Подвинься. Поворот проехали. Не удалось мне покайфовать немного. Это было опасно, если честно. Был бы круиз, можно было бы включить и ехать. Чувствую себя каким-то, знаешь, лепреконом. Я чувствую габарит. Бум! Так, Вола. Достойное завершение дня. Конечно. Все, до завтра. Итак, что мы имеем? Машинка у нас отполирована. Теперь имеет вид красивый и бешеный. Безопасность практически вся приехала. Вся готова. Остался только водительский ремень, который надо будет подбирать. И, соответственно, сейчас мы начнем сборочку всей этой красоты. Как-то так это пока что выглядит. Смотрите, а к нам приехал ремешок. И сейчас мы будем его вот сюда ставить. Все это дело собирать. Результат покажем. Итак. Салон Пиканты полностью собран. Короче, значит, приступим. Я же могу, как обычно, да? Тут просто столько цифр оказывается. Машинка-то маленькая, а цифр, блин, хрен знает сколько. Мне кажется, если бы перекупы знали, по какой цене нам зашла, и вообще мы взяли и привели порядок в эту машину, они сказали, что мы ее бобошенька. В общем, мы обещали подвести итоги по ней, хоть это и на самом деле очень больно сердцу, понимать, во сколько она вышла и во сколько она может вообще продаться, и продастся ли она вообще. Честно, я думаю, что, скорее всего, она также пойдет на обмен, как и у нас все и Kia. Это будет клеймо для Kia, они будут уходить на обмен. Подведем, значит, итог. Машина зашла нам в 100 тысяч рублей ровно. Я буду некоторые моменты обобщать, потому что очень много запчастей, которые мы на нее купили. В общем, общее количество получилось по деньгам 141 575 рублей. И это только запчасти, это только кузовня, которая нам потребовалась. Там насос, подкрылки, капот, крылья, решетки. Это вот обобщим 141 575 рублей. Львиную долю из общей стоимости машины нам стала эта безопасность. То есть у нас были мысли типа, может просто все заглушим, просто скрутим, поставим сопротивление и забудем. Но мы знали, что вот вы, те, кто смотрит там с другой стороны экрана, скажут, что вы чмошники, которые конченые. И не сделали безопасности, отдали человеку, и человек поехал в один путь на гиблую смерть. В общем, безопасность нам стала 8500, это прошивка блока, это восстановление подушки руля, и, естественно, мы вставили туда новую подушку, которая, не дай бог что, когда будет ДТП, или вообще не будет, я надеюсь, что она больше без ДТП проживет оставшуюся свою жизнь, обошлось нам 8500 рублей. Мы поставили новые ремли слева и справа, потому что ремонту они просто не подлежат. Мы знаем, о чем говорим, потому что мы их разобрали. И просто собрать их обратно мы уже не смогли. Вот. И все вместе, то есть получилось это, пойдемте, это
крыло одно, крыло второе, капот, бампер. Из-за того, что удар пришелся вот в эту часть, машину повело. Ее несколько дней тянули на стапеле, и за все про все у нас получилось 35 тысяч рублей. Вот. Ну и какие-то там размещения там в рекламу, чтобы продать и так далее. В общем, короче, не буду ходить вокруг да около, эту конячую сумму я готов назвать. Не готов, но назову. 192 тысячи рублей и 144 рубля с хвостиком. Короче, 192, 144 рубля эта машина зашла нам. Ой, я сказал эту цифру, и мне кажется, помутнение в голове произошло. Знаешь, это. И за сколько ее продавать? 299 сперва поставим? Ну, нам же надо заработать. Ладно, в общем, короче, мы пока поставим ее 297 тысяч рублей. И я не думаю, что она прям очень быстро продастся. Кому интересно, если это видео выйдет, и она еще, и ссылочка внизу на Автору там или на Авито будет, если она еще не продастся, звоните, пишите. Вы знаете, за сколько она зашла, мы в любом случае договоримся. Поэтому всем пока, до новых встреч.